я обожаю. Сегодня у нас будет интервью с Еми Дудина самая Юмик Сочка. Идите ты лучше в и канал тоже. Приветствую, хочу в япусь. Привет. Я Юник. Макс, честно, у нас такие необычные опыты. Поживу, Макс, за что? И И, честно, все трешкой была. Макс, пожалуйста. Намочь. А мне даже удивило, почему так ярко? Почему так ярко? Потому что такой. Казалось бы, короче, так вообще все, как такая новая интервью Що, по-перше, може сказати? Юмікс, e, скажіть, будь ласка. Юмікс, окей. Okay. Що? По-перше, можна сказати, ваше справжнє. Можете сказати? Як Ладно. Ні, ні. Ну, Перше до вас питання. Ви, якщо смо як, колись випалили своє лице в пошому акаунті. По-перше, це. скажіть, у ім'я? справжнє? Я Мілана. Я не знаю, що <різь> <це сказати>. <різь> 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 я Мілана, так. На да. е, першому відео ви дивилися але, е, це питав, але. Але скажіть, будь ласка, у вас до момент. У вас просто було дуже багато відео, і всь... але ви один момент їх всіх видали. Скажіть, будь ласка, чому? Тому що там. половина видео даже больше, чем половины было с моей уже бывшей лучшей подругой, и я решила, я я решила то, что надо начать все с чистого листа, и теперь у меня видео выходят более уже адекватные, я я никому их не уделяю, никому их не танцев. Да. Тебе, як я... бо я е, е, якщо е, could... <matic> <рес> ja, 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 це якщо ви а я я реально це вчу відкрити але чорт, оце знімання танців роблоксіс буквально дуже тупо бо ні ладно якщо в реальному житті боксі літа ні в реальному житті ти реально завучуєш диження всі ти тобі каміна розтяжка жорстка щоб це зробити а от соски а пососки роблоксі просто ти де трі зашов станець Открываешь? Я еще, не хочу вспоминать старый инцидент с Роблоксом. Какой? Это как Одна людина на связи с Ником танцевала и там. А, да. Я узнала, я это скинула вроде репостил. Да, у тебя это репостил. Роблокс. Но это можно и по запросу найти. Ну, хотя, да, думаю, это уже выдало уже давно. Не думаю. Гараз, молодежь. Да, молодежь. Это может, точнее, нам уже может до вас сделать. Скажите, пожалуйста, какие у вас... Ну, так ты с кем вопросов задаешься? Нет, я, ты не слишком вопросы задаешься. Мне 12 лет, день рождения у меня... Ну, я родилась в 2013 году, вот. День рождения у меня будет 27 февраля. Будет 13. Я, я тут человека за кадром, я, и, и после того, как закончится съемка, я его хочу немножко, если честно, оттуда кинуть со, со второго этажа. Ну, это будет уже в следующий да. Завтра Макс это будет. Эм, будет. А, далее начинается подбородок. И, хотя я понимаю, это же у нас тут за кадром он на с людьми, где-то вот будто весь я чувствую, мы не дуже неприятно и ладно. И ориентация, и если она у вас была, то какие у вас были ориентации? У меня была ориентация гетера, потом у меня была, и до сих пор у меня ориентация бисексуал, но я еще себя чувствую на айрос. Но я не знаю почему, как будто бы отношения пока что не хочется, но как будто бы и хочется. То есть одновременно у меня вот такое вот состояние. Заткнись. Людина за кадром, она Немножко. за кадром. Душесть, Душа Душа Это мой, это моя? Поклось! Поклось на место. Мы не пять Ладно. Тэш, дальше иди, можно задать, если у вас был какой-то любимый персонаж, если у вас есть любимый персонаж, игр, сериал, фильм, скажи его э, имя этого персонажа. У меня их несколько. Давай, у меня давай. из игры в кальмара два. У меня любимая девочка. Ну, у меня там почти все любимые, ну, кроме некоторых. Вот, ну, могу сказать. Буду, вот учивать... самая любимая это у меня 222 и... И, наверное, все. И самых, <laughs> и, самых, и самых, любимых пока что все. А потом еще Чика из FNAF 2, ну и в целом Чика, это, как <laughs> по мне, самый имбовый персонаж. Вот, и, короче... Отсылка. Какая ссылка? Да. А, не, а, а, не. Просто. Это же вайб. <laughs> это. это отсылка на аккаунт? Да, в принципе, ссылочка на вот. и ты тут тоже у нас есть. Вот. Вот это не и, стоп, я не дошел. И там вот за кадром я еще один аккаунт. Это был намек на аккаунт. Все. Да. все. И, и еще у меня есть из Роблокса, из Эвейда, Бобой и Джард. Вот. И все. Пока что у меня больше нет. Я сказала, что... Брат, какая у вас одна игра? на ее люблю шевелиться я не знаю если бы знала такую игру вы бы ей точно выиграли выбрали яку там может быть только их ну Roblox выбрала бы и ну из любимых игр Roblox это платформа ну ладно тогда из Robloxа evade и mm2 и наверное Мердэнзи и каталог ну много что хорошо а вот чипа у моя Фокси. Вен, причем, Это два моя Фокси. Е, а самое. Вот Фокси. Сейчас. Первый. Дяко. Дяко. Вот, вот. такие Фокси из oh, А другой? Это фанку, А, а, а е два человека, человека, е Есть да. А есть бити, поп. Mm -hmm. а, между ними величие в том, что Бити Поп – это це... Машина, мачтовая сапочка ты. подам, сиди. Я подаю. Сиди. Я обучаюсь. А, так и вот так примерно выглядят Бити Поп – это коробочка из… патронов. тоже Фоксик. Чем она я отличается Бэйби, но мы не их же и не показывают. Вот <связываю> я же честно, вот у вас в ТикТоке самый улюбленный тренд? У меня таких нет, у меня танцевальные тренды, но я не знаю, как они называются. И, и песни я тоже не могу сказать, какие. М -м я, я, люблю почти все тренды, но кроме одного, это там, где в Роблоксе тренд, этот, а, когда нету робоксов и вкуса, вот это вот конченый тренд, я его ненавижу просто. <связываю> Буксы, вкус, и вот это... Вот это, этим... это танец, это просто. Да, да, да. Вот это... Ёб, я, не знаю, как это танец. Пока... Ладно. А если у вас есть опять улюбленное аниме? То и да, у вас улюбленное У меня нет аниме, я их вообще не смотрю. Ну, е... подождите, есть фень... если есть фенечки Винкс, это, по-моему, аниме, поэтому... Винк. Да, Винкс странный... реально... Поэтому Винкс. Если вы не знали, Винкс Винк. Винк. Да, войны и всегда устремлены к победе а, У меня в зале любимый немецкий кунок из Нечью и Демоих, но у меня по нему есть... Тихо А у меня по нему вообще нет сил. У меня только языковые фигуры, мы не хотим действовать. Но у меня есть две фигурки фанка по магической битве. Ой, секунда. Versus с боджа. Баттер туториал. Ну ладно, хорошо. Это за кадром. Хорошо. Да. Да. Comfortably... В принципе. Вот, якщо брати, у вас есть улюбленное место в Сибири? Место, место просто. Ну я хотела хотела поехать. Я хотела поехать бы, я это недавно обсуждала с моей мамой. Я бы хотела поехать, побывать в странах такие как Япония, Южная Корея. А, и, наверное, и... <laughs> пью, пожалуйста. И, наверное, еще Испания или Италия. Вот какие-то из них страны я точно хотела попробовать. <laughs> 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 вот. А, еще в Нидерланды. В Нидерланды там по личным причинам. Вот. Ну, да. я к шучу. В Черницах. Вот. Куда вы точно завтра хочете поехать? на Кабылянскую. Это улица, я бы хотела туда поехать. Каждый да, день да. бы там хотела побывать. Но, если, знаете, люди, які живут уже три роки в Чернівцях. Нет, что можно даже пить? Может быть, что-то будет. Может, ну да, пойди три роки. А, и Алфа Плюс еще. А, а, ну да. Три роки, которые уже живут в Чернівцях, туда по ней. Если вы будете, то зайдите в на Кабылянске, если будете. В зале если я буду... Пан и Минтарас Шевченко там тоже очень классно. Да, их пару же знали. Да. И вот, я честно. Ой, да. Ну, короче. все равно, скажи, будь ласка. А, у вас, ну, то что, у вас зале были партнеры? Половые или сказать? По отношениям? Да. По отношениям, у вас Было. Было, было э, два парня было у меня раньше в детстве. Это была моя глубочайшая ошибка, потому что одному из парней я предложила встречаться какого-то фига. Вот. А второй это он был у меня с первого по второй класс, кстати. А он был такой прям джентльмен, а потом он у него, короче, прикиньте, он меня изменял. С моей одноклассницей. Он с двумя одноклассницами он мне изменял. Я в шоке, если честно, просто ужас.

Collapse. У меня любимая это макароны, пюрешка с котлеткой, а, борщ, а сало, я не знаю, это можно считать за блюдо, надеюсь, да, сало. Закуску можно считать, например? Ну, сало suite... с куком, вот, и потом а -а <служиваешь> еще я люблю суши, пиццу, ну, макдональдс уже, если честно, не так сильно, я его очень сильно уже переела. Да, ну, уже не очень в принципе, до того, как будовали Макдональдс, это где-то два года назад, я думаю, все уже так хотели. Uh -huh. А сейчас как-то туда yeah. даже не рвётся. Yeah. Да. Бо реально, потому что уже, начало, ну, уже... Все Да. Mm -hmm. Там как Вот, uh -huh. если... Якщо... Mm -hmm. Он просто не придумал сценарий для да. вопросов. Я мы готовились, мы готовились, мы готовились снять. Мы готовились. Восемь месяцев. Два Два месяца можно. Да, даже два да, месяца. Да, два месяца я вот готовал.